Дорогие подписчики и гости канала Black Velvet, в воскресенье 9 февраля в подсолнухах Art & Food проходил поэтический вечер с Андреем Ковалевым, где каждый желающий мог поделиться своим творчеством на сцене у свободного микрофона. Black Velvet вел видеозапись с этого вечера, чем и хочет поделиться с вами прямо сейчас. Приятного вам просмотра! Добрый вечер, друзья! Как с настроением? Не слышу, как с настроением? Ну вот, совсем другое дело. Включил уже приборчики-то? Все работает? Привет интернету! Значит, предупредили, что до утра двери заблокированы, выхода нету, знаете, да? Значит, сегодня у нас с перерывом. Ну, чтобы вы сильно не уставали, могли в перерыве там что-нибудь. Говорят, что мои стихи отлично идут после второй бутылки. Вот кто готов сегодня повторить подвиг тех, кому нравятся мои стихи после второй бутылки? Есть такие смелые люди? Смотрю, нету. Ну ладно. А мне все снятся твои глаза. Я не думал и не гадал, что так больно жить без тебя. От себя самого бежал, только это все было зря. Ночь сплетала тоску в узлы, и молитва с седым свинцом мне б удачу на час займы. Плачут голуби за окном, а мне все снятся твои глаза. На ресницах твоих слеза, не забыть мне и не вернуть твою любовь, твою любовь. Я вдыхаю город в себя, в суматохе ночных огней, безнадежно все жду тебя и люблю тебя все сильней. Все, что было в жизни моей, это только ты. Ты вернись и меня согрей. Это все мечты. Мечты. Кстати, друзья, одна интересная новость. Открывается интернет-радио Ковалев FM. И как вы, наверное, уже догадались, там будут звучать исключительно песни Андрея Ковалева и стихи Андрея Ковалева. Я уже там. Все уже, знаете же, там положено джинглы там и так далее. Все уже записал. Записал вот такую пачку стихов уже на будущее. И в ближайшее время уже радио начнет работу. Оно будет, конечно, на отдельном сайте, но на всех моих страничках будут ссылки, можно будет набрать и послушать. Кто еще не подписался на мой инстаграм? Поднимите руки. Вон из зала! Подписывайтесь срочно, срочно подписывайтесь. Ну как жить сейчас без Инстаграма? Даже у Ольги Бузовой есть Инстаграм. У Ольги Бузовой и то есть. У меня же тоже есть. А сейчас хочу для вас все-таки новенькое. Очень как-то она мне нравится самому. Не знаю почему, но нравится. Два танкера и три тюльпанчика. Мы как танкеры от нефти пьяные, нет любви, только раны рваные. Килькой спрячусь от тебя в томатном соусе, стисну зубы вспоминать твои волосы. Я по минному полю в кроссовках разорванных, мотыльком бьюсь в твое стекло оконное. Мне кричишь, ты какой-то странный. Я влюблюсь лучше в шлюху инстаграмную. Забывай меня, уйду незамеченным. Волчара старый, как щенок трехмесячных. Мный. Качайся, сука, на качелях повседневности. Режу вены, задохнувшись от ревности. Я как окунь на твой крючок попавший. От поезда Москва-Владивосток отставший.
чем короткие гудки ночами слушать. Незнакомому бомжу открою душу. Подарю три тюльпанчика. Ты по рюмочке, я по стаканчику. Подарю три розочки. Поцелуй же меня, моя козочка. Йошкар-Ола. Кто был в Йошкар-Оле? Поднимите руки. Да. А что же вы, замечательный город вообще. Красивый. Такой пустынный, людей мало там вообще. Это столица Чувашии, Йошкар-Ола. Но все-таки советую посетить. У Сереги день рождения. И денек на загляденье. Сын Серега замминистра. Мы собрались очень быстро. И девчонки, и ребята. У Сереги стол богатый. Мы гуляли, мы бухали, мы Серегу потеряли. И куда-то нас несло. Помню девушку с веслом. Помню Катю, Машу, Зину и мента у магазина. Помню тост подряд три раза. Отрубились как-то сразу. А когда проснулись вдруг, то вокруг Ёшкин кот, Йошкар-Ола. Памятник стоит у пячки, может, белая горячка. Где ты, доктор, Айболит? Как с утра башка трещит. И во рту насрали кошки. Вот айфон лежит Сережке. Вот Сережка, жив, зараза. Хоть фингал горит под глазом. Все нашлись, никто не помер. А вокруг ядреный корень. Почему мы не в Москве? Дело было в коньяке. Это что за городишко? Эх, седьмая была лишней. Все, пора притормозить, мы завязываем пить. Йошкар-Ола, Йошкар-Ола. У меня есть еще такие, знаете, короткие стихотворения. Но вот это, наверное, лучше. Хочешь быть клевой, стань ковалевой. Мы с тобой слишком поздно встретились. Мы с тобой слишком поздно встретились. Серебром обожгло виски. Мы с тобой никогда бы не встретились, если б не были так близки. Только в жизни не так, как в кино. К сожалению, все сложнее. Ты меня пьянишь, как вино. Для тебя быть одной важнее. Мне бы напиться любви до пьяна, мне бы в нежности раствориться. Только ты почему-то грустна, видно, что-то в душе таится. Мы с тобой слишком поздно встретились, было трудно это понять. Жаль, что ты ничего не заметила. Юность, юность, что с нее взять? Только в жизни за летом осень, а в любви за весной зима. Отпустить ты меня попросишь. Ты звони мне, хоть иногда. Король и королева, давай улетим в космос и станем красивыми звездами. Или, может, выпьем в баре, будем танцевать на стойке. Но я король! А ты королева, зачем ты мне объявила войну? Я король, а ты королева, и пусть корабли идут все ко дну. Давай снимем жесткое порно, режиссером возьмем Тарантино. Или, может, напишем картину круче, чем Айвазовский. А лучше запремся в квартире и сделаем дочку и сына. Ненавижу. Он хочет третьим быть, в холодном небе плыть, сжигая крылья от седой тоски. Мне без тебя не жить, простить, не разлюбить, остывшие ласки бросить медики. Ненавижу и жить без тебя не могу. В
черном небе упавшую трону звезду, ночи раненой птицы сотру без следа, ты с другим навсегда, навсегда. Когда пройдут дожди, растают миражи, уснет усталая луна, прости ее, забудь. Закроет тенью грусть, она чужая, не твоя вина. Без тебя живу или не живу, воздухом отравленным дышу, слов твоих стена, истина одна, место сна чужая западня. Спасибо. Твои глаза мелькнет нездешней красотой, безумно горький, грустный вечер укроет землю тишиной, и стают восковые свечи на подвенечном серебре, осядет пыль веков нездешних, и я увижу свет во мгле в твоих глазах святых и грешных. Черный снег. Прорастала земля черным снегом, улетал черный снег в небо, шел на брата брат, на отца шел сын, поклонялись чужим святым, тьмою злою отравлены души, черный снег над землею кружит. Кто-то должен остаться верным, кто-то должен шагнуть первым. Черный снег на распятой от страха земле, черный снег смертным саваном на душе, в небе рваным весенний гром. Так чего же мы, братья, ждем? Черный снег на земле остывает, черный снег на земле не тает, а дорога к храму заросла давно, и дорогу не помнит никто. Друг за друга прячутся люди, им уже все равно, что будет. Кто-то должен остаться верным, кто-то должен шагнуть первым. Маски. Мы становимся старше, забываем детские сказки, спрятаны лица наши в чужие серые маски, на душе дыхание. Закручено небо, смеются дожди, испуганные птицы и сердце в груди, вагоны, вагоны, дымный запах тоски. Не кричи «до свидания», мы уже далеки. Мартовский кот. Все случайно так произошло. Что же это на меня нашло? Может, это просто месяц, март? Разбудил, завел, команду дал на старт. Я тебя не раз уже встречал. Почему же я не замечал ту, что приходила в тайных снах, ту, что подарила мне моя весна? Ах, родная, я не мартовский кот, для тебя одной душа моя поет. Хитрым взглядом за собой позови, помурлыч хотя бы немного о любви. Ах, родная, я созрел, я готов от тебя прогнать всех остальных котов. Вы знаете, что у меня есть программа на радио «Говорит Москва». В пятницу в 11 утра, во вторник в 9 вечера. Это немножко странное радио, я не ожидал, честно говоря. У меня программа про бизнес, как бороться с мошенниками, да, такая прагматичная такая. И мне все время звонят какие-то люди, говорят, какие-то сталинистые. Я говорю, ты как генерал Власов, ты там такой негодяй, ужас какой-то.
творится. Ну, я не люблю Сталина, действительно, за что любить? Моего деда одного раскулачили, второго после плена. Ну, во всех странах давали медали тем, кто побывал в плену. Представляете, какие условия были у немцев, там 4 года в плену провел. Ужас. А его на 8 лет в лагеря в Сибири. И вот говорят, никогда он не вспоминал, ни войну, ни одного слова не сказал. Ни одного слова про лагеря не сказал. У меня все деды с бородами были. Это я вот в дедов пишу. Поколение прирученных молчать. Шостакович ждет у котлована. И потом, скрипя зубами, вспоминать сладконежные объятия тирана. Это исторический факт. Шостаковичу позвонил Сталин. Мой нерожденный сын, молитвы на сжатой ладони, страшное слово забудь, ногтями, ножами, зубами, слезами тебя уже не вернуть. Зачем ходили по краю, резали души стеклом, кострами, углями, корнями, камнями? Только бы быть вдвоем, и я не простивший, и я не прощенный, обреченный лететь один, мой сын нерожденный, глядит отстраненно, мой нерожденный сын, безумные лунные тени, тоска железной стеной, стихами, грехами, ночами, веками. Мечтать о тебе одной, в небо ворваться птицей, с неба сорваться вниз, дождями, снегами, цветами, шипами, чудом ко мне вернись. Я не знаю, когда любовь с осенним ветром закружит стаи птиц печальных, ты вспомнишь, как дождливым летом глаза смотрели и молчали, глаза смотрели и не знали, что холода уже в дороге, а губы о любви шептали, сжигая в нежности тревоги. За облаками небо вспыхнет и отразится в грустных лужах. Вход запрещен, потерян выход, я тебе уже не нужен. По улицам, кружа спирали, промчится ветер бестолковый. Мы встретимся с тобой едва ли, любовь не повторится снова. Русские поля, по заснеженным русским полям мне уже никогда не пройти. Мое сердце осталось там, от мечты до судьбы в полпути. Не напиться прохладой твоей, из ручья, что под снегом не спит, не забыть белых русских полей. Что ж так сердце сегодня болит? Раздували пламя, отливали пули, заряжали небо вскоро стробоскопы будни. Громче всех кричали предатели и воры, а мы вдруг замерли, как реки, забывшие дорогу моря. Разлука нож бродячим псом, я кольцую тишину и полечу оборванным листком искать свою последнюю весну. Я строил наш дом на века, но даже подумать не мог, что строил его на песке. Зря отрезал ты ухо Ван Гога. Взломали пароли, скачали все вкусное, смеялись и терли красные щеки, слушали песни смешные и грустные.
и даже не знали, как они одиноки. Бабник. Я художник и немножко поэт. От меня вам всем большой привет. Не буду от вас ничего скрывать. Я бабник, япона-мать. И плохого в этом нет ничего. Все художники слегка того. Вот такая происходит фигня, с этим спорить никак нельзя. Да ведь были бабниками все они, и Пикассо, и даже Дали. А Никас Сафронов, так тот вдвойне пристрастился к этой фигне. Я сладкий, как Сочи, в Сочи хурма, от меня все женщины без ума, но хочется все изменить. Надоело мне бабником быть. Вру, конечно, не надоело. Судьба. Судьба, усталый шулер, задернет свет в твоем окне, мелькнет ослепшей пули надежда и замрет на дне. На дне души под росчерками встреч тоска накроет влажной пеленою. Я попытаюсь тщетно сжечь любовь, подбитую тобою. Город свинцовый отмечает пунктиром память то, что прожито не вернуть, в глубину прошлых лет падать, чтобы нежность твою вдохнуть, чтобы боль руками потрогать, но разбита любви скорлупа, укоризный вечный автограф, выстрел в точку, снайпер судьба. Город свинцовой тяжестью давит, тихие улицы шепот дождя, серое небо в сердце ударит. Кто-то разлюбит, только не я. Мокрый гол, плачет устал, на асфальте мелом ответ. Бросил город, ночи забрало, бьется сердце, выхода нет. Стробоскопом прошлого боль, плоскость дня резать на куски. Дышит память тысячью вольт, обнаженным нервом тоски. Мой брат — северный ветер. Спутник разведки сканирует город. Ты хочешь запутать свои следы? На сердце только тоска и холод, пароли и явки изменены. Пульс учащен, это мои друзья. Я обречен, это не тайна. Простить невозможно, забыть нельзя. Мой брат — северный ветер. Тревожный ночной звонок, мой брат, северный ветер, спасибо, ты мне помог. Метеоритных дождей ночная прохлада, ртутный запах сгоревшей весны, все выше и выше растут баррикады на той стороне уснувшей луны. Я отключаю свои телефоны, консервы морали, пустые слова. Анализ покажет в крови полоний. Жить без тебя не смогу никогда. Мой брат, северный ветер, мне уже нечем дышать. Мой брат, северный ветер, только ты меня можешь понять. Спасибо, Господи, вот выпало нам родиться на сломе эпохи. Мы так привыкли к своим цепям, а у трона копошатся пройдохи. Две девчонки из Берлёва. Ну есть кто-то из Берлёва? Что ж такое, прям не везет мне сегодня. Из Ёшкар-Олы нет никого, из Берлёва нету. Я по Патрикам гулял, заглянул в кафе. Пустовато как-то для пятницы. Бармену крикнул: «Вискаря налей!» И вдруг входят две красавицы, две девчонки из Берлёва. Пожалейте меня молодого, полюбите меня неженатого, бородатого, блин, и пиздатого. Мы бухали на троих, вискарёк,
и в глазах моих пятиэтажилось. Волновался ниже пояса, дружок, и я понял, жизнь наладилась. Последний романтик. Скомкала любовь ненужным фантиком, бросила в окно ни тени жалости. Все равно останусь я романтиком. Грустно только, в жизни мало радости. Грустно только, что уже не встретимся. А зачем обиды вспоминать? Просто жизнь фальшиво монетчица, но романтики умеют ждать. Троллейбус «Кузнечик». Горький запах горящей листвы. Осень, скоро зима и бессонные ночи. Тонкий росчерк замерзшей любви. Хочешь, я не забуду, хочешь. Печальное небо цвета индиго, обломками лета и осени рыжий мех. Большой театр, Аполлон и квадрига. Троллейбус «Кузнечик» лапками вверх. Только любовь может спасти. Она от меня ушла, когда еще было темно, и тихо захлопнула дверь. Луна постучалась в окно, молчал ее телефон, а я от стены до стены. Надежды замкнутый круг, щемящее чувство вины. Только любовь может спасти, и раненой птицей сердце в груди. Только любовь, замкнутый круг, меня согреет теплом твоих рук. Она от меня ушла, легко затерялась в толпе, смеялась ветру назло, бежала навстречу судьбе. Сигаретного дыма клубы, в мелких розочках гобелен, и от чьей-то любимой задушевно пел Джо Дассен. Небо синь, аэропорта разноцветные огни, остывший кофе и слезинка на щеке. Мне не мешает шум людской толпы, твоя ладонь лежит в моей руке. В другую жизнь ты улетаешь от меня. Я в синеву любимых глаз смотрю. Страданий перечеркнута цена. Я никогда тебя не разлюблю. Небо синь разделило нас. Небо синь цвет любимых глаз. Тяжело без надежды жить. Я тебя не смогу забыть. Как я надеюсь, что задержит этот рейс. Ты передумаешь, и мы начнем все вновь. Но понимай, не дождусь чудес, и не смогу вернуть твою любовь. Другую жизнь ты улетаешь от меня. Я в синеву любимый глаз смотрю, и между мною и тобой стена. Но я за все тебя благодарю. На потертом табло загорелась на взлет, поцелуев прощальных мокрая соль. Пограничник твой паспорт привычно берет. Ты уйдешь торопливо, останется боль. И я один на опустевшей вдруг земле, а самолет тебя уносит вдаль. Рисует дождь узоры на стекле, минорной нотою в душе печаль. Небо синь разделило нас. Небо синь, цвет любимых глаз. Поздно мне прощенье просить, и разорвано счастье нить. Спасибо. Револьверы и куклы. Прошиты ветром небоскребы, косые плечи суеты. Любовь сплетенье несвободы, цветная память темноты. Ночных проспектов злые лица, надежды глупой западня. Чужая боль, слепая птица, я без тебя, ты без меня.
Револьверы и куклы, нирвана с утра. Пусть кончится вечность, жизнь как игра. Когда сомкнутся тени крылья на жертве тающего льда, я растворюсь в мерцанье фильма, исчезну в мире навсегда. Минуты славы и забвенья на мимолетной карте дня, стирая в памяти сомнения, последний раз прости меня. Револьверы и куклы, последний рассвет. Улыбнешься, любимый, выстрел в ответ. Надеюсь, что здесь коньяк. Фиг тебе, не коньяк. Чужие тайны. Чужие тайны. У чужих квартир, диван, две рюмки и в пыли ковер. Я мог бы подарить ей целый мир, оборван на полслове разговор. Надежду и любовь обгонит ночь, но без тебя бы стала жизнь пустой. А у меня семья, жена и дочь, все праздники тебе встречать одной. Любовь и ревность, две родных сестры, ты каждую минуту ждешь звонка. Такси, ночной проспект и жизнь взаймы, хранить надежду до последнего глотка. Украденное счастье не вернуть и не согреться у чужих костров, а годы катятся, как ласковая ртуть, на параллелях замкнутых кругов. Моя душа на лезвии ножа, и я опять в огне сгораю. Моя душа дрожит свечою на ветру, и как мне дальше жить, не знаю. Маска. Боль лежала камнем на душе, и пружиной завивалась грусть. Я надену маску из папье-маше, пусть все думают, что я смеюсь. И долго день усталый будет пить рассвета мед. Осторожный кто-то звезды вместо пуговиц пришьет. Но даже если ты простишь меня, я снимаю маску из папье-маше. Пусть все видят, что плачу я. И только в небе черном потеряется грустный восход. Осторожный кто-то гордо звезды небу вдруг вернет. Белые лилии. Где-то белые лилии в полутьме заперты, стебли нервные высоки. А моя любовь, как поберушка на паперти, клянчит последние медики. На коленях, на пальцах я гостем непрошенным умоляю, убей, не гони. Прокаженный, отверженный, тобою брошенный, я зажгу непостроенные нами корабли. Ты и я, между нами война. Ты и я, ты одна мне нужна. Я знаю, что проиграю. Я кричу, без тебя погибая. За тобою бегу, разбиваясь на атомы. Снов накуренных скручен рай. А моя любовь плачет ночами распятыми. В венах призраки диких стай. Закольцован, опутан в этом мире отравленном. Кровь стирая к тебе шаги, с белой лилией в сердце, с надеждою праведной, буду строить с тобой новые корабли. Наша любовь, сиротинушка. Наша любовь, сиротинушка, у мачехи злой судьбы. И засохла давно та рябинушка, под которой познакомились мы. В
Кедры злые печаль баюкали, заметая снегами любовь. Обернулось свидание разлукою за сугробами грустных слов. Наша любовь, сиротинушка, твой потерялся след. Кручина моя, ты кручинушка, и не мил мне теперь белый свет. Только верю, надежда вернется, вновь любовь постучится в окно. Мое сердце птицей забьется. Я не знал, ты простила давно. Ночной вокзал. Я не помню, кто сказал, может ты, а может я. И пустой ночной вокзал стал вдруг центром бытия. Может, я сказал, люблю. Может, ты сказала, жди. Тень скользнула по стеклу, мы чужие уже почти. Ночной вокзал судьбу мою перечеркнул. Ночной вокзал, ты мне надежду не вернул. Но невозможно глаза любимые забыть, и очень сложно два сердца вновь соединить. Я не помню, кто сказал, может я, а может ты, а ночной вокзал молчал в окнах тени пустоты. Может, я сказал, прости, может, ты сказала, нет. Разошлись у нас пути, и не будет ждать рассвет. Хищники. Ночь накрывает город. В городе спят огни. Завтра наступит вторник. Огнет смолу простыни. Хищники выйдут на утро, вытирая рваные рты. Станет немного жутко, но мы не опустим хвосты. Хищники! Всюду хищники, но нам палец в рот не клади. Хищники, всюду хищники, пощади их, Бог, пощади. Ночь отпускает город, разбитый упал фонарь, рассыпались в норы воры, хищников плачет главарь. Мы будем всегда крутыми, в лицо через смерть смотреть, атаки любить штыковые, молодыми совсем умереть. Пилигрим. Солнце светит в глаза, пыль дорог на губах, и молчит холодный рассвет. Неужели любовь только на небесах? Пилигрим знал, конечно, нет. Память сердце взорвет, и тоску не унять. Он ее как богиню любил, уходил на войну, обещала ждать. Он отчизне верно служил. Пилигрим, одинокий странник любви, горький яд обиды в крови. Пролетела любовь, как сон, но в любовь еще верит он. Эти долгие годы под Богом ходил, и друзей боевых терял. Медальон с ее ликом, как надежду хранил, по ночам о счастье мечтал. Он вернулся домой, на душе светло. Черный ворон взмахнул крылом, был другой ее мужем уже давно. Полоснула по сердцу ножом, как раненый зверь от боли кричал и о смерти небо молил. Он о ней одной всю жизнь мечтал, он ее как богиню любил. Проклятая любовь, ты хочешь быть одна, и я тебе не нужен. И за стеной стена, на сердце стужа. Ты вспомнишь обо мне, но будет поздно.
и темнота в окне, и скоро осень. Проклятая любовь, ночи без сна, проклятая любовь, ты одна нужна. Случайных встреч пунктир, и осень вдруг наступит, но так устроен мир, уходит тот, кто любит. За все прости меня, за то, что я не рядом, и ночи без тебя жестокая расплата. Между злом и добром на чужой стороне небо синим шатром видишь словно во сне. Между злом и добром лента быстрой реки, города под песком и бесшумные шаги. Черный порох, черный как смоль, черный порох и белый дым, молодые не чувствуют боль, умирать лучше молодым. Между злом и добром днем он друг, ночью враг, горы снежным костром и до смерти лишь шаг. Между злом и добром солнце плавит песок, пуля жарким свинцом прострелила песок. Антракт. 15 минут. Добрый вечер всем и добрый вечер тем, кто только присоединился к нам. Продолжается вечер поэзии. Если кто-то хочет почитать свои стихи, пожалуйста, хоть до утра. Сцена для вас. Вот, кстати, уже есть девушка. Тоже хоть? О, где наша Катя? Вот, бери всех на заметочку. Видишь, вот. Так у нас же тут вообще... Одни поэты в зале. Что я тут делаю, непонятно. Вот, смотри, всех, никого не пропусти. Всех перепишите. Продолжаем. Твои ладони, как котята. Твои ладони, как котята. Согрей их в своих руках. И полетим с тобой куда-то на белых ангельских крылах. Нам не страшны ветра и стужи, и мы молчим, едва дыша, ведь разговор уже не нужен, когда с душой поет душа. Тобой навеки очарован, тобой навеки покорен, я навсегда тобой взволнован и навсегда в тебя влюблен. Твои ладони, как котята, их нежный плен благословлю. И вспоминаю, как когда-то ты мне сказала «Да, люблю». Я вдруг поверил, что не Настя, остались где-то позади. И только счастье нас ждет с тобою впереди. Фотограф и обезьянка. В старом парке людей немного. Для фотографа нет работы, не судите фотографа строго, не богаты его доходы. А фотограф гуляет по парку, обезьянка его смеется. Обезьянку немного жалко, она к фотографу жмется. В старом парке скамейки узорные, в старом парке уже прохладно. И о чем-то задумался дворник, а фотографу немного надо. Обезьянку хоть чем-то потешить. Обезьянка на руках пригрелась, и фотограф нашел орешек, приготовленный кем-то для белки. О, спасибо. Ничего себе. Спасибо.
Ямайка. Руки в карманы, душа нараспашку. Романы, обманы, красотки, милашки. А ты неприступна, на твоей майке очень крупно. Люблю Ямайку. Ямайка, не был я там. Ямайка, не гулял по ночам. Ямайка, ни о чем не жалей. Ямайка, ты будешь моей. В медленном танце травишь байки. Здесь не играют на балалайке. Теперь я неприступен, и на моей майке очень крупно. Люблю Ямайку. Я к тебе тянулся душой, я любил тебя даже такую. А ты улыбалась губами из шелка, а ты оказалась просто дешевкой. Что-то женщина не аплодирует. Помните, я говорил про короткие стихи? Была отличная пьянка, а тут еще пришла и пьянка. Кстати, пьянке понравилось. Я прочитал, Андрюха клевый. Ее высочество, любовь. Мы ходим по кругу, теряя друг друга, сплетая вновь, расплетая судьбу. В дыхании будни смешно, безрассудно, и я сквозь столетия одну тебя жду. Моя бессмертная душа с тобою рядом, чуть дыша. Ее высочество, любовь, когда понятно все без слов. Опавшие листья, грустные мысли, и ты все никак не хочешь понять. Холодная осень, прощенья не просит, а мне сквозь столетия одну тебя ждать. Ну, хоть из Сибири-то кто-то есть? Ну ладно, слава Богу. Сибирь. За Уралом мужики пьют и не пьянеют. За Уралом мужики, ох, любить умеют. За Уралом мерят счастье не деньгами, на медведя ходят с голыми руками. За Уралом мужики весело гуляют, за Уралом мужики все на свете знают. За Уралом мы всегда за все в ответе, лучше наших сибирячек нет на свете. За Уралом мужики сердцем не стареют, за Уралом мужики что хотят имеют. За Уралом прадеды и деды жили, матушку Сибирь всей душой любили. Эх, Сибирь, Сибирь, Енисей, река, эх, Сибирь, Сибирь, крутые берега. Фиалка, ты уходишь, слова все сказаны, бесполезна ложь во спасение. Мы еще невесомо связаны. Что ты делаешь, преступление? Не заплачет тоскуя фиалка в пьяном гуле ночей бессонных. Как же тебе не жалко наших детей нерожденных? Ты забудешь слова ненужные, бьют в глаза наши с эфары встречные. Перед ложью мы безоружные, а по небу облака подвенечные. Черной кошке привет на удачу, жгу твои звонки телефонные. И мне кажется, что где-то плачут наши дети с тобой нерожденные. Плацдарм. Последний патрон, но нужно стоять. Ни шагу назад и рано еще умирать. Последний патрон, я не промахнусь. Прости меня, мама, но я не вернусь. Я любил бы тебя даже лысым. Совершенство свое от тебя я скрываю. Твои двери чужим я ключом открываю. И когда коньяком лечу я простуду, лишь тебе одной звоню почему-то. Моя вечность в твои помещается губы.
Батареи текут, эти ржавые трубы. Кто-то крышку сломал у бачка унитаза. И сантехник не вовремя запил, зараза. Я любил бы тебя даже лысою, называл бы тебя своей кисою. Я любил бы тебя даже стервою, ты была для меня самой первою. Наша цель — горизонт, наша жизнь — как дорога. И до цели осталось как будто много. Капитаном подлодки уже я не стану. Эх, пришел бы сантехник, починил бы мне ванну. Ой, спасибочки. Подсолнухи. Вот так. Хабаровск, Москва. Скорый поезд, Хабаровск, Москва. Простучал, пролетел, как ветер. Я вагоны считал, кругом шла голова. Последний вагон, 23-й. О вагонах любили и пили, о вагонах смеялись и спали, а вагоны все плыли и плыли, растворяясь печально. Там, за лесом. Кстати, обращайте внимание, тут вот наше расписание того, что будет. Видите, бизнес-лекция тут. Концерты. Там за лесом. Там за лесом за высоким. Там за речкою за быстрым. Я искал свою любимую. Я искал свою кровиночку. Там за темной, за водою, за горами, за ущельями. Не дождалась меня милая. Не дождалась свет пригожая. Замуж вышла за богатого. Замуж вышла да за старого. Продала любовь за золото, свое счастье на мою беду. Горевал я 5 ночей, 5 дней. Горевал, плакал люто я, и взнуздал коня любимого, и вскочил на друга верного. Я скакал длинных 5 ночей, я скакал длинных 5 дней. Но забыть тебя не смог я, как забыть, мое солнышко? И всю жизнь теперь мне мучиться. И всю жизнь теперь мне маяться. Не дождалась меня, милая, не дождалась свет пригожая. Кстати, а сейчас стихотворение и песня потом родилась, которую написал первое. Первое, самое первое. Горькое счастье. Я хочу с тобою быть, как прежде рядом. Я хочу, чтоб ты смотрела чистым взглядом. Мы сплелись с тобой уже корнями, и не спится одинокими ночами. Я прошу, подумай, ведь любить непросто. Я прошу, подумай, может быть, не поздно. Те цветы, что я дарил, давно завяли. Мы с тобой потом поймем, что потеряли. Почему ты мне обиды не прощаешь? Почему ты на звонки не отвечаешь? Потому, наверное, что родным не стал я, потому что было горьким наше счастье. Ночи, холодные ночи, почему понять ты не хочешь? Ночи, сердце на части, как вернуть мое горькое счастье? Если ты меня слышишь, я набросил черный платок на свои воспоминания. Знать не вышел еще тот срок, что отмерило сердце раненое. Счастье ржавым гвоздем приколочено. Легкий ветер унес прочь фальшивой надежды пощечина в первую нашу ночь. Я пытаюсь тебя забыть, я шепчу, было так надо. Но нельзя тебя разлюбить, и нельзя быть с тобою рядом. У летящей стрелы есть слепая цель, а бесцельность разлуки жжет. Одиноких дней злая карусель, встреч пустых грустный хоровод. Если ты меня слышишь, знай, тебя я еще люблю. Если ты меня слышишь, знай, я тоже ночей
и сплю. 100 лет одиночества. Города, пустота, на поломанных ветках снег, белизна, тишина, одинокий грустит человек. Если хочешь бежать, беги. Небо всем, кто простил, простит. Если хочешь любить, люби. Это кто-то другой кричит. 100 лет одиночества, бесконечность умножить на ноль. Умереть и воскреснуть хочется, лишь бы только забыть эту боль. Города, пустота, снег укроет мои грехи, белизна, тишина. Кто-то ночью пишет стихи. Мерцают звезды. Мерцают звезды безмятежным счастьем, но не дано судьбой нам вместе быть. Я говорил тебе, все кончится ненастьем, разбита жизнь моя и путь закрыт. Да не полны мои карманы златом, но говорю тебе я вновь и вновь, что я душой богат, и не каратом измерена моя к тебе любовь. И нахожусь давно в твоей власти, ах, как страдаю без любимых глаз. Но ты нанизываешь бусы страсти на нитки гладких фраз. Мушка, бежу, я, друзья, вам расскажу. Ничего, что не впопад. Поселилась мушка, бежу, в моем доме неделю назад. Моя мушка красивее всех, я уже влюбился в нее, и повсюду звенит ее смех, и веселым стало житье. Жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу, хорошо нам с мушкой бежу, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Улетела бежу весной, я теперь по ночам не сплю, подружился с горькой тоской, лишь бежу вспоминаю свою. Я, друзья, сам с собой жужжу. Вы простите за грустный рассказ. Где ты, мушка моя, бежу? С кем смеешься сейчас? Любовь – это счастье, и поверьте. И вином не залить пожар. Хорошие девочки после смерти всегда попадают в старт-бар. Всегда начеку, молча ждем приказ. Таких, как мы, в плен не берут. И пусть весь мир стоит против нас, но русские не ссут. Южный ветер. Южный ветер, рубака и дуэлянт. Небрежно поправит на вечере бант. Не суди меня строго, мне не дай улететь. Полюби меня, милая, таким, какой есть. На твоих кораблях лагереют кружась, по упругим бортам золоченая вязь. А я просто бродяга, полуночный ковбой. Полюби меня, милая, ты же знаешь, я твой. Я уже ухожу, но скоро вернусь. Твои тонкие пальцы, твоя чистая грусть. Обмани свое сердце, судьбу подкупи. Полюби меня, милая, на всю жизнь полюби. Дождь серебряный тихо погладит струну. Жизнь моя без тебя, свеча на ветру. Одиночество, вечность, прокричу, прохриплю. Полюби меня сильно, как тебя я люблю. Любил, люблю и буду любить. И буду с вечной надеждой жить. И каждый день с нуля начинать. Прощать и ждать. Прощать и ждать. Олигарх и нумизмат. Это вот из старенького.
Над старинной монетой дрожит нумизмат. Под любимой газетой заснул олигарх. Им сейчас хорошо, их не надо жалеть, воду лить в решето, понемножку глупеть. Олигарх и нумизмат, пионерский наш отряд. Олигарх и нумизмат, им сегодня каждый рад. Олигарх к нумизмату приехал на чай. Оба любят дебаты и мадам Баттерфляй. Лучше им не мешать, им не нужно других. Всем скорее шифровать мысли ритм потайных. Собака по имени Кяка. Один мой приятель влюбился в собаку по имени Кяка. Я так за приятеля переживаю. Ну что за семья будет? Не представляю. Я парень простой, совсем не мудила. А если он влюбится вдруг в крокодила? Ну как мы с ним вместе будем бухать? Мы будем бухать. Крокодил друга жрать. А если он влюбится вдруг в антилопу? Конечно, у антилопы отличная жопа. Но есть еще и рога у нее. Купить мне придется срочно ружье. Может, приятелю лучше влюбиться в серую мышку? С маленьким хвостиком, очаровашку, малышку. Я очень, мой друг, боюсь за тебя. Прошу тебя, Леша, влюбись в воробья. Бывает, жизненник срывает паруса, и жизнь летит, как будто под откос. Не могут быть красивыми глаза, которые не знали слез. Три голубя. На подоконнике засох цветок, забытый на столе лежит платок. Голодный кот скребется в дверь, и некуда спешить тебе. Ты любовь мою зачеркнула чертой, я остался один на один с тоской. В комнате пустой некуда свернуть, только запах духов чуть-чуть. Мне не спится ночью и днем, все листаю семейный альбом. За окном три голубя, два воробья, и куда-то пропали друзья. Стисни зубы, не сдавайся, если больно, улыбайся. Я против всех. Мы ждали весну, но весна не пришла. Холодное небо, и вдруг выпал снег. Молчал народ, и совесть спала в мышиных клетках на месте бег. Голубой демократии сгнили цветы, в почете у сильных умельцы лизать. На сладких местах воры и шуты, а умным уже надоело ждать. Кляп вязнет во рту, кандалы на ногах, усатый царь, как живой в метро. И в душах навек поселился страх, по могучей руке скучает народ. Смеемся и плачем, встречая рассвет, глухие учат слепых в темноте танцевать. Какой сделать выбор, если выбора нет, и кажется проще к черту сбежать. Плечом к плечу, глаза в глаза, слезы сквозь смех. И если все голосуют за, значит, я против всех. Крест и меч. По бескрайним долинам цветы, под камнями застыли века. Здесь когда-то рубились полки, а сейчас трава высока. Время точит холодный гранит, и пусть вороны в небе кружат, но свобода в сердце кипит. Брат, ты знаешь, в чем сила, брат. Крест и меч державу берегли, крест и меч, да горсть родной земли. Ветер вольный взмахнет крылом, полоснет серебром ковыля. Каждый камень до боли знаком. Ты прости, мать сыра земля. И ожили герои легенд, раскололась горная пать. Пепел древний летел им вслед, и по ветру седая прядь. Молодой генерал,
Загнали? Добрый. Это окошко кто-то робко постучал. Выглянул, а там весь мокрый. Ангел маленький дрожит. Чай горячий и конфеты, ангел мой, тихонько спит. Маленький московский ангел, я тебя так долго ждал. Маленький московский ангел, словно про меня все знал. Маленький московский ангел, жалко это лишь во сне. Маленький московский ангел грустно улыбнулся мне. А когда с утра проснулся, от него простыл и след. Только перышко осталось, одна из трех конфет. С тех пор мое окошко нараспашку его ждет. Может быть, мой милый ангел в гости снова заглянет. В небе яркое солнце, в душе завороженность мцыри. Перепутал все в этом странном Тбилиси, не городе, мире. И на площади незнакомая девушка вдруг улыбнется. Отпустите любовь, и она к вам вернется. Тбилиси, конечно, потрясающий город. Мы шли с братом Дианой Гурцкая в час ночи, такие, а там по-другому нельзя. На окраине города, и навстречу такая толпа пьяной молодежи. Ну, например, как мы были там, Бирюлево-Товарная. Вот что бы вам сказали люди пьяные в Бирюлево-Товарной, молодые, идущие навстречу? Ну, догадывайтесь. А нам сказали что-то по-грузински там. Я у Роберта спрашиваю: Роберт, а что сказали? Сказали: храни вас Бог. Это Тбилиси. В мире много известных актеров, поймавших за хвост свою звезду. Но девушки любят плохих танцоров. Но вы понимаете, почему. Осень рыжая. Листья, как бумажные журавлики. Ветер бросил осени в лицо. Я смотрю в глаза твои печальные. Я смотрю беспомощным птенцом. Все равно в любовь не веришь ты, как и я не верю в чудеса. Разбросала осень все мои мечты. Что ж ты, осень, рыжая лиса? Осень рыжая, рыжая лиса. Обещала ты любовь, да не исполнила. Осень рыжая, рыжая лиса. Все обиды наши мне припомнила. Листья, как бумажные журавлики, разлетелись в небе кто куда. Может быть, хотя бы один из них упадет нам в руки. Как тогда? Может быть, в любовь поверишь ты, вспомнишь, как смотрел в твои глаза. Вновь ко мне вернутся все мои мечты. С нами осень, рыжая лиса. Мы мечтали построить храм. Мы искали веру в пустых городах, где за каждым углом ждала западня. Как жить, если в сердце прячется страх? И как жить, если больше так жить нельзя? Только в небе можно свободу найти. Крылья расправим навстречу ветрам. Мы всю жизнь строили тюрьмы, а мечтали построить храм. Мы долго пытались найти верный путь. Мы 100 раз возвращались и шли снова вперед. Но для счастья всегда не хватало чуть-чуть. То ли Бог нас забыл, то ли проклял нас Бог. Он остался на своей войне. Он живет, как будто во сне. Мы живем с ощущением вины. Есть герои, но нет войны. Только вперед. Из-за угла мне кричали: клоун. Но я-то из стали кован. Меня не согнуть, не сломать. Да откуда им это знать? Я по жизни шел напрямую, не искал дорожку кривую. Не умею ни лгать, ни молчать. Да откуда им это знать?
На других не хочу быть похожим. Я свой, почувствуйте кожей. До последнего буду стоять. Да откуда им это знать? Я в глаза смотрю людям прямо. Убеждения свои не меняю. Меня не согнуть, не сломать. Да откуда им это знать? Выбора нет, только вперед. Выбора нет, снова на взлет. Дыра. Проснулись русские, бухнули, кресты топтали и орлы. Потом опять навек заснули, загадив мусором углы. Что ждет нас там? За облаками, забора мерная печать или дыра между зубами, мои друзья, нам не узнать. Осень рядом. Ветер волосы растрепал твои, как мне холодно без любви. Ах, волос твоих осень пряная, губ обветренных сладкий зов. Красотой твоей очарован я, ты пришла из весенних снов. Ах, волос твоих осень пряная, губ обветренных сладкий зов. И дурманом глаз околдован я, и надежда проснулась вновь. Искры яркие от костра летят, грустный глаз твоих я запомню взгляд. Еще вчера ты верил в Деда Мороза, а сегодня ты сам Дед Мороз. Ну что вам еще напоследочек? Что прям наповал? Так прям бронебойно, чтобы. Вот. Степная волчица. У ревности нет границ. Невозможно начать с нуля. Ты из рода степных волчиц, и любовь для тебя петля. Степная волчица, ей свобода дороже любви. Блудница и жрица, вырви сердце мое из груди. И днем и ночью твои лживые глаза. Я продал душу к черту тормоза. И днем и ночью ревность мне взрывает мозг. Я пластилин в твоих руках, я мягкий воск. Степная волчица скифских жестоких кровей. Блудница и жрица никогда не будет моей. У степных волчиц сердца нет. Сжечь бы ревность и лечь на дно. А я снова ищу твой след. Не забыть тебя не суждено. Спасибо, друзья. Спасибо, друзья. Уступаю сцену. Друзья, давайте еще раз попросим, поблагодарим аплодисментами Андрея Аркадьевича за такой прекрасный поэтический вечер. Ну и мы продолжаем. Я бы хотела напомнить выступающим поэтам, что регламент нашего выступления 5 минут, поэтому если у вас есть какие-то сомнения, сколько стихов вам прочитать, можно сказать, что я вам помогла. Я бы хотела пригласить первого нашего участника, его зовут Михаил. Давайте его поддержим громкими-громкими аплодисментами. Добрый вечер всем. Выступать, конечно, после Андрея Аркадьевича тяжело. Но у меня, точнее, не выступление, у меня зарифмованное поздравление. Начнем. У супруги день рождения.
С самого утра кручусь. Написал стихотворение, опозориться боюсь. Я тебе желаю счастья, блеска, радости в глазах. Оставайся тоже страстным и не думай о годах. Плюс здоровья пожелаю, чтобы не коснулся с глаз. Остальное обещаю, я все сделаю за нас. Ты, Катюша, дорогая, больно строго не суди. Я давненько, ты же знаешь, не писал уже стихи. Я тебя люблю, поздравляю тебя, друзья. Даже слов нет. Спасибо огромное. С днем рождения вас! Давайте еще раз аплодисменты поздравим. Так приятно. Ну а я приглашаю на сцену наших гостей Сергия Посада. Это Страхова Наталья. Давайте поддержим. Здравствуйте. Ну где бизнес, там и реклама. Знает папа, знает мама, что на свете есть реклама. Любимая, желанная, очень долгожданная. Продается шоколад, продается мармелад. Тут же рядом и конфеты, и вино, и сигареты. Для беззубых и зубастых всегда есть зубная паста. И еще хотят сказать, за кого голосовать? Где что есть, а чего нет? Вам на все дадут ответ. Вы рекламу посмотрите, и что нужно вам, купите. Но поскольку у нас все-таки зима, я прочитаю два стихотворения про зиму. Зимним вечером решила в гости к другу я сходить, а зима решила всю округу нарядить. Шила зимушка дома шапки меховые, шила зимушка деревья платья кружевные. Тихо шла я, не спешила, и зима за мной ушла. Мне за шиворот сугробы аккуратно намела. Снег на шубе, снег на шапке, и на рукавичках снег. Я пришла, и мне сказали: «Здравствуй, снежный человек!» Не зима, только зима, а вот глупый снеговик уже о весне мечтает. Глупый снеговик о весне мечтает, а когда весна придет, быстро он растает. Говорит ему зима: «Ты о чем мечтаешь? Ты сведешь меня с ума, ты весной растаешь?» Глупый снеговик по дорожке прыг-прыг-прыг. Он пошел весну искать, чтобы с нею поиграть. А весна ему навстречу в окружении птичьих стай. Посмотрела на глупышку и сказала: «Утекай!» Глупенький снеговичок превратился в ручеек, превратился в ручеечек и куда-то вдаль потек. Ну, здесь я заметила очень много всяких ресторанов, кафе. Самое время подумать о весенней диете. Все, сажусь я на диету, крикну ноги и поеду. Я стараться не устану, стройной, худенькой устану. Утром съела макароны, булку с маслицем, чаек. Принялась я за работу, будет радостный денек. Скушала я на обед суп мясной и 5 котлет. В полдник надо подкрепиться. Съела гамбургер и пиццу, пару блинчиков на ужин и 7 булочек подряд. Ты же села на диету, все друзья мне говорят. Постараюсь, похудею, мне не трудно, мне не лень. Что ж, сегодняшка не вышло, завтра будет новый день. Завтра сяду на диету, крикну ноги и поеду. Совсем большие. Перестали мы окукать, перестали мы мяукать. Мы совсем большими стали, даже хрюкать перестали. Ползунки давно не носим, соску тоже не сосем. Вот какие мы большие, разбираемся во всем. Погремушки и игрушки очень редко достаем. День и ночь сидеть готовы мы в компьютере своем. Полны силы и сноровки, и вообще мы хоть куда. Бутерброд в микроволновке разогреем без труда. Сами
чайник скипятим. Вот какие мы большие, скоро в космос полетим. Наши ласковые мамы любят нас поцеловать, как малюсеньких детишек, нежно, ласково назвать. Милой мамочке не важно, ты большой или грудной, для нее ты самый лучший, нежный, ласковый, родной. Про марковского котика и про простого, а я вам прочитаю про хитрого. Хитрый котик, вечно он дурачится. От меня мой хитрый котик постоянно прячется. Я ищу его везде и не нахожу нигде. Я зову его, кис-кис, хитрый котик, отзовись. Стоит мне войти на кухню и начать колбаску есть. Зиме учит хитрый котик. Мяу, я здесь, хочу поесть. Ест колбаску хитрый котик, пьет парное молоко. А накушается котик, убегает далеко. Спит спокойно хитрый котик, а когда захочет есть, снова прибежит на кухню. Мяу, я здесь, хочу поесть. И мяукни 5 раз. Большое спасибо. Давайте еще раз поаплодируем нашим гостям, так издалека приехали. Страхова Наталья, спасибо огромное. А я приглашаю на сцену представительницу Профессионального союза писателей России Настасья Валентинова. Добрый вечер всем. Случайно сегодня оказалась, спала пару часов, сейчас много народу, но ничего, я справлюсь. Не бывает случайных встреч, не бывает случайных свиданий. Воскресит в один миг чья-то речь, хоть других мы не слышим годами. Не бывает случайных имен, тех, кого посчитали врагами. По прошествии долгих времен признаем мы учителями. Не бывает случайных друзей, кто-то руку нам вовремя подал, защитил от летящих камней, тот, кто нас обогрел и не продал. Не бывает случайной любви, наши чувства нам только подвластны. Выбираем всегда только мы, значит, мы к этим людям причастны, значит, общее ищем в чертах. Жаждем с ним мы общего дома, чтобы встретил нас тот в дверях у исхода тяжелого года. Не бывает случайных людей, мы нуждаемся очень друг в друге, даже если бушует метель, даже если кружит нас вовьюги, может выдержать все человек, может выдержать ветер и стужу, если знает он, что в этот век он кому-то хоть капельку нужен. Спасибо за теплый прием. Где дерево тонкое, с рыжей каймою, спадая тенями на мокрую землю, я слушаю лиры любовных историй до сердца носимых порывами ветра, где чистые пачки до блеска натерты, полы зеркальные ветхие стены. Я слушаю танцев балетных аккорды, что будто иголки врезаются в нервы, где розовый смог растворяет гостиной прозрачные в крапинку синие шторы. Я слушаю кем-то любимые гимны их люди, что лошади носят, как шоры, где люди теснятся в отмеченных касках, спасая других из-под груды металла. Я слушаю хрипы гортанные в масках сочувствия зрителей подле экрана. И кто-нибудь, может, опять ошибется, воздав лицемеру по чину святого. Стеклянная ваза опять разобьется от чьих-то стараний убрать пыль из дома. В спиралях обмана запутались в кожу, вшивают нам власти законы морали. Увы, справедливость придумали, чтобы играть словно куклами смертными нами.
Но все же когда-нибудь, знаю, откроем легонько глаза, отцепляя по ниткам чужую и алчную высшую волю, и вновь заживем. Но как будет видно? В чем красота? И в чем есть ее сила? В глазах, коленях, скулах или бровях, в душе, таланте, в чувствах ее жила, в прикосновениях легких торопях. Коли женщине кто скажет, что красиво, смутится, засмеясь и сморщив лоб, другая и осанка распрямится, так что пробьет влюбленного озноб. Мужчине, коль кто скажет, что красив он, лукавой улыбкой наградит, бальзам на самолюбие пролитый полезен раз, в уме еще строптив. Но только правду на земле никто не знает, в чем красоту находим у других, ведь некрасивых просто не бывает. Ведь каждый человек в своем красив, и нет на свете страшного народа. Уродств в истории пустой стоит архив. Вы вспомните, ведь даже Квазимодо любовью был поистине красив. Большое спасибо. Приятного вечера. Я приглашаю на сцену Шушунову Маргариту. Поприветствуем, поприветствуем. Притча о любви. Однажды пришла в город любовь, от дома к дому ходила. Никто не пустил к себе любовь, как будто к ним смерть приходила. Богач смеялся любви в лицо: зачем мне такая прихоть? Ведь я могу купить себе все, и даже любовь со слишком. Бедняк, зажав свой скромный кошель, тихо промолвил фразу: едва концы с концами свожу, любовь не видал ни разу. В одной семье сказали ей так: ты ходишь и всех баламутишь, какая любовь может быть сейчас? Ты только всех нас мучишь. И вдруг увидала любовь двоих над берегом тихой речки. Совсем молодые были они, наверное, любили сердечно. Любовь подошла поближе к ним, в глаза заглянула молодцу, но похоть увидела там одно. Она же была у девицы. Устала любовь от людских обид, устала слов колючих, устала от неискренних слов «люблю», ругательств и даже пощечин. Решила уйти навсегда любовь туда, где она царевна. И вдруг увидала вдали огонек в избе на краю деревни. Решила любовь еще раз попросить приюта и доброго слова. Взглянула она с надеждой в окно, и сердце забилось неровно. На белой кровати старуха сидит, а рядом старик с бородою. Он клялся старухе вечной любви и нежно гладил рукою. В глазах его был огонек озорной, старуха смеялась от радости. И видно, царили здесь только любовь, слияние сердец и сладости. Вздохнула любовь, что нашла здесь приют, взмахнула крылом пурпурным, и стали здесь бабкой моложе на вид, и юность любовь вернула. О Бог, создатель мироздания, пусти на нас поток любви, чтоб люди поняли всем сердцем, что от рождения слепы, что жизнь не есть театр мира, где все земляне игроки. Она дает нам всем возможность стать искрой света, доброты. Пускай идут сомнения, муки, и пусть откроются глаза, душа наполнится любовью, из глаз покатится слеза.
слезы очищения, надежды, веры и любви дадут понять всем людям, Отче, что миром правишь только Ты. Александровский сад. Здесь по-прежнему осень. Лишь листочки берез пожелтели слегка. Их тихонько колышет ноябрьский ветер, и снежинки садятся на ветки ствола. Как таинственный сад с чудесной подсветкой, как привычно нам было здесь гулять до утра. А теперь здесь гуляют люди другие, кто родился в Москве, кто приехал вчера. Пусть любуются гости красотою столицы, пусть и она им согреет сердца, чтоб оттаяли души от всяких событий, чтоб любовь согласила людьми до конца. Азбуки Веди жили и живут, в них душа всех предков и России дух. Много испытаний было у России, но Творец дал силу, чтоб смогли пройти. И сейчас нас время проверяет вновь, быть славянам вместе или быть врозь. Разделяй и властвуй, если весь такой, но у древней Руси путь совсем иной. Лишь живя в согласии, дружбе и любви, мы познаем счастье, счастье всей земли. Благодарю. Большое спасибо. Ну, а мы с вами встречаем нашего следующего участника. Это Масленников Сергей. Под ваши аплодисменты. Дамы и господа, леди и джентльмены, мальчишки и девчонки, всех категорически приветствую. Начну с песни о любви. Я решил написать о любви красивую песню. Я устал сочинять стихи о черном и красном. И я долго смотрел на стену из любимого кресла, подбирая к образам рифмы. Но все напрасно. Слишком много написано слов на избитую тему. Я, увы, не Есенин, не Блок и даже не Пушкин. И поэтому я и сижу, уставясь на стену. Все, что можно, написано ими. И вряд ли я лучше. Я бы мог написать о дожде, что скребется в окна. Я бы мог написать о цветах, брошенных в урну. Я бы мог рифмовать тебя и меня. Но только от подобных рифм, увы, мне тошно и дурно. Эти рифмы лезут в экраны и шепчут в уши. Микрофоны шепчут и плачут, о чем непонятно. И от слова «любовь» порой становится душно. Все они говорят, а чувствует кто-то? Вряд ли. Заниматься любовью приятно, это бесспорно. Но как часто любовь без любви при занятиях ею? А быть может, она умерла, как стала свободной? Так душа обретает волю, покинув тело. Но я все-таки помню тот дождь и часы вокзала. Не хочу, но помню ту осень в грязи и лужах. И мне хочется верить, что ты тогда опоздала. А не просто забыла о том, что помнить не нужно. И я думаю часто, быть может, прождав напрасно, уходили Есенин и Блок, растоптав букеты. Уходили домой писать о любви несчастной. О счастливой любви почти не пишут поэты. Вообще ни о чем не пишут счастливые люди. Слишком малое время отпущено для обоих. Жизнь секунда, ее прожить, а там будь что будет. И им некогда петь и смотреть на дырки в обоих. Я хотел написать о любви красивую песню. Я устал сочинять стихи о черном и красном. Я долго смотрел на стену из любимого кресла, подбирая к образам рифмы, но все напрасно. Ну и вот так вот, когда
ничего не остается, получается следующая ситуация. Да, так сложнее. В этом дело. И мне уже не отвертеться. Осталось каменное тело. В нем умерло живое сердце. И как большой кусок гранита я в одиночестве скитаюсь. Любовь и чувства позабыты, и ими жить я не стараюсь. Меня увидев, ты влюбилась, ответ во мне найти пыталась. Любовью, лаской и харизмой разжечь огонь во мне старалась. Твои попытки были тщетны, и ничего не получалось. Слова любви, заботы, ласки, а тело камень разбивались. Да, так сложнее в этом дело, и мне уже не отвертеться, запомни. В каменное тело не вставишь ты живое сердце. Ну а потом, может, все очень резко закончится, и ты попадаешь на глаза к тому, кого все боятся, кого считают, скажем так, тем, кто заберет всех. Небольшая такая притча, зачем косе нужна, то есть зачем смерти нужна коса? Однажды у печи ковал кузнец, и вдруг увидел тени на стене. Он отложил свой молот наконец. Кто в этот поздний час пришел ко мне? В дверном проеме он увидел смерть. Была что в балахоне и с косой. Как не хотел, не мог он не смотреть на взгляд ее, усталый и пустой. «Поправь мне косу», — молвила она. Кузнец сурово отвечал ей: «Нет!» С водою осушив бокал до дна, он начал перед ней держать ответ. «Людей косой ведь этой губишь ты, страдания несешь и в сердце боль. Не стану править столе той косы». Смерть перебила: «Мне сказать позволь, я провожал вас в последний путь, и добрым был мой взгляд всегда в глазах. Попробуй на меня сейчас взглянуть. В глазах твоих я вижу только страх». В последний раз взглянувши на него, она ему сказала: «Просто знай, коса нужна мне только от того, что заросла травой дорога в рай». Ну и на самом деле кто-то представляет смерть такой старухой в балахоне с косой, а я представляю ее немного по-другому. Я знаю, что я увижу, когда меня не станет в первую очередь. И вот ты в замок вошел, узрел пред собой тронный зал. И все это время, мой друг, себя убивал ты сам. На троне сидела смерть, имевшая тысячи глаз, которыми может смотреть в завтра, вчера и сейчас. Вот скинула смерть капюшон, увидел черты ты лица. Ты выглядел так же, как он. На брата смотрел, близнеца. Знай, это абсурд, вранье. Череп, скелет, коса. Смерть придет, у нее будут твои глаза. Ну, буду я потихоньку заканчивать таким экспромтом. Я прочитал стихи сегодня. Не знаю, нравится или нет, но только с искренней любовью хочу вам дать один совет. Здесь, не вникая в жизнь и частность, скажу вам просто по себе: ищите вы в себе причастность, а не причастие к себе. Всегда ваш Сергей Масленников.